Да, я думаю, будет очень весело. Ну хорошо, скоро увидимся, пока. Привет, друзья! Вы ни за что не догадаетесь, куда я иду. Мы с компанией решили сходить в боулинг. Или, как говорит мой папа, погонять шары. Привет, друзья! Привет! Признавайтесь, кто здесь раньше был? Я! А я никогда не играл в боулинг. Не дрейф, научим. Вот шар. Держи. Не получилось. Что-то ни у кого не получается. Может, у него получится? Давай ты иди попробуй. Я? Давай, иди. Давай. Вот, бери шестерку. Ура, получилось! Не может быть! А вот и может. Качать его! It was a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room robot sale. The coolerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money coming worked out well. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They had a hi-fi phone, oh boy, did they let it blast. 700 little records, all rock, rhythm, and jazz. But when the sun went down, the rapid tempo of the music fell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They bought a souped up jitney, was a cherry red 53. Кстати, а где наш Вася? Ах, вот ты где! Мы его везде ищем, а ты тут пиццей объедаешься. Нет, вы только посмотрите на него. Ну ладно, угощайтесь, это я заработал. Ребята, все сюда! И как это у тебя так получилось? Ну ты мастер, а меня научишь? Ну конечно научу, только за определенную плату. Какую еще плату? Одна игра, одна пицца, а пока угощайтесь. Let's try it.
смело и решила: подожду пока, пожалуй. Мой мальчишечка-пацан, мой мальчишка-мальчуган, с ним приходит весна, и тебе не до сна. Мой мальчишечка-пацан, мой мальчишка-мальчуган, загорелись огни, прочь меня не гони. Он не плачет, он смеется, он сидит в молочном баре. Мне никак не удается рассказать, что я в ударе. Ни от света, ни от ночи, что вот-вот на землю ляжет от подтяжек, между прочим, от оранжевых подтяжек. Мой мальчишечка-пацан, мой мальчишка-мальчуган, с ним приходит весна, и тебе не до сна. Мой мальчишечка-пацан, мой мальчишка-мальчуган, загорелись огни, прочь меня не гони. Да, красота — это страшная сила. Не, страшная сила — это боулинг. Боулинг — это сила! До встречи в клубе. Пока!